пицца большая качаторе. Небольшая. Велика. пицца размера гранд. Понял? То есть в Италии пицца может называться определенного округа. Если обладаете определенными характеристиками, размером, толщиной коржа, даже законы и законодательства вот и размер который у нас говорят «велика», в самом деле называется грандом а маленько это есть стандартная пицца я на большую качет или грант Велика. Вот такие вот блинчик. Вот такой вот. блинчик. Блинчик, блинчик. Потрусим муку. Потрусим. Можно Вот она растягивается. Может быть Растягивается так вон. Подцепим немножко. И добьем кантик руками на столе. Ну мы используем пшеницу. Не муку из пшеницы, мягких сортов. В Италии такой. Мы используем. Мы используем твердых сортов поэтому тесто немножко разнится. Вот такого размера. Пицца идет где-то примерно 3 ладошки. Пицца у нас на красном соусе. Тот, который томатный с орегано. Орегано широко используется. Кухня вообще Средиземноморья орегано, базилик, чеснок, томаты. Ложим сыр. Равномерно, красиво. Размажем сырочек. Теперь бекончик. Это называется качиаторе в переводе с итальянского охотник кончик у нас тонко нарезанный вообще тонко нарезанные продукты характерная черта пиццы итальянского из неаполитанского стиля Потому что американцы, они более любят такое, все побольше. Нация прожорливая. Разложили красиво бекончик. Теперь берем помидор. Свежий нарезанный. Свежий помидор. вы можете видеть себе помидорка у нас маленькая тоже нарезана тоненько красивый теперь охотничьи колбаски посыпаем охотничьими колбасками вот. эта пицца после выпечки еще поливается соусом песто который состоит из пармезана, базилика, чесночка и секретного ингредиента. Поварский перчик. Тоже вот пикантный вкус, сладость добавим. Пицца вкусная, сытная, сочная, можно сказать, жирная. Пицца готова. лопата время выпекания и печи большой пиццы немножко больше минуток 5 ставим 6 на 5 минут так итальянский итальянский вариант украинской пиццы такая пицца считается уже готовой. В Италии вы вот такую не покушаете. Потому что скажут, что сырая. Сырая пицца. Она скажут, что горела. Но все равно она вкусная, аппетитная. И корочка, как вы видите, есть. вот зажарится. Режем на 8 частей. О. И поливаем соусом песто. Наша пицца готова. Приятного аппетита. Бон аппетит.